Эфиопии. Боже, как красиво! Наконец-то я увижу свою сестру, о которой даже не подозревал. Кто она? Может быть, она музыкант? Может быть, она врач? Нет, а может быть, она бает. Господи, как меня томит! Я хочу быстрее ее увидеть! О, вот ее домик! Отлично! Какой странный звонок! Что это? Здравствуй, Александр Сергеевич Пушкин. До свидания. Сашка, ты куда? Ну ничего, разговаривает. Сашка, ты что, совсем не рад меня видеть? И ты я тебя. Дантеса! Дантеса мне! Быстрее, Дантеса! Что ж Подожди! Подожди! О, кому дуб зеленый, золотая цепь на дубе тон! И днем и ночью кот ученый Все ходит, ходит, она ходит! Господи, господи, сестра, я не ожидал тебя такую увидеть совсем. Господи, я думал, ты интеллигентный человек. Ты ж приехал в Эфиопию. Здесь земля до сих пор стоит на трех слонах, четырех бегемотах, двух обезьянах и еще на ком. -то. Пойми, сестра, я ожидал увидеть другую тебя. Я тебе покажу. Я рыбу даже в целом. Да. Смотри. Ну как? Поймала. Сестра, это Кип. Я знаю. Отвяжись ты от него, оставь его. Оставь этого кита. Хорошо. Ты умеешь ловить рыбу. Это уже радует. Может быть, ты что-то еще умеешь? Я в местной больнице работаю медсестрой, делаю прямой массаж в сердце. Постой, постой, какой массаж? Прямой. Все, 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 хватит, хватит, извольте. Забудем про тебя, давай расскажу о себе. Я, Александр Сергеевич Пушкин, светила о русской литературы. Самый великий поэт. Но знаешь, тяжело мне последнее время. Все меня критикуют, никому ничего не нравится. Тяжко быть поэтом в России. Тяжко. Ну ты не расстраивайся. Дай-ка я послуху, может, у тебя что-то новенькое есть, не опубликованное. Да, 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 да. У меня как раз есть несколько стихотворений. Цикл коротких стихотворений откровенный пушки. Я, кстати, их с собой взял. Вот сейчас работаю, готовлю. Слушай, сестра, простишь ли мне ревнивые мечты? А не прости, что будет хуже. Или, например, такое, мой голос для тебя и ласковый, и тонный. Ведь я твой военком довольный. Или, например, такое, и все в ней гармония и дива. Но, блин, вышла она замуж за грузина, и вот все сломалось. Или, допустим, кстати, мое любимое, самое любимое, вот недавно написал, я вас любил, любовь моя быть может, душе моей угасла не совсем. Но пусть она вас больше не тревожит. Ваш дом поджег, тревожьтесь вы о нем. Или шедевр, шедевр, вот последний. Я помню чудное мгновение, передо мной явилась ты, как мимолетное видение, как гений. Стоп, мужчина ты! О, Господи. Саш, кажется, это Джан. Не твой конек. Не мой? Знаешь, а ты такая же, как все абсолютно такая же, как все. Тебе плевать, ты можешь сказать простую фразу и убить душу поэта, ранить. Ведь он в свое стихотворение вкладывает чувства и любовь. Прощай, сестра, я не могу с тобой жить. Сашка, постой! Хватит, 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 хватит. Нет больше Саши. Есть. Джимми. Jimmy Jimmy, I tell Jimmy Jimmy. Jimmy, Jimmy. Ah, Jimmy, ah, Jimmy. Jimmy, Jimmy. А знаешь что, сестра? Не важно, кто я, не важно, кто вы с нами. Главное, чтобы этот мисс-рыцарь нравился нам с вами.